Меня попросили сегодня выступить с темой о том, каким образом объединять участников инновационного процесса с тем, чтобы у нас были более эффективные влияния новых технологий и знаний на экономику. Мы, как IDAF если кто-то о нас не слышал, мы организация, которая работает с 2014 года, занимаемся мы тем, что реализуем в Украине системные проекты, направленные на развитие технологической экономики. И у нас есть э, много таких э, офлайн-активностей с э, Национальной академией наук. Прежде всего, вот у нас работа с ними на сегодняшний день проект офис, который э, представляет инвесторам э, инвестиционное предложение в сфере новых технологий на базе разработок, разработок Национальной академии ну, наук офлайн платформа Tech2day Hub это постоянные встречи в формате наука-бизнес где представляют ученые свои предложения и сейчас вот мы движемся в том направлении чтобы создать такой инструмент который бы позволил более масштабно охватить всех участников инновационного процесса и объединить их между собой, да, вот, ну, есть такой как бы слайд, который, ну, четко отражает то, что у нас очень низкое влияние новых технологий, новых знаний на экономику, и этому, в общем-то, есть э, э, серьезная, скажем, причина объяснений. Да, то, по сути, мы имея очень мощный, э, научно технический потенциал, и интеллектуальную базу, ее не используем, да, вот. И э, если мы посмотрим на примеры того, каким образом э, э, мировые экономики продемонстрировали то, что там называется экономическое чудо, да, вот не будем рассматривать там, примеры тех э, стран, где э, постепенно развивались э, э, технологические экономики, да, вот, возьмем те страны, которые сделали вот, прорыв. Да, то, э, первыми двумя факторами были это то, что там можно позначить как пропасть вебины, да, то есть это где э, первоначально э, делали упор на том, что чтобы развивать человеческий капитал и компетенции людей, которые способны развивать новые технологические компании. И вторым шагом это было развитие технологической э, области, технологичес да, так как называем. И э, уже после этого, да, вот, когда есть эти первые два фактора, можно говорить о том, чтобы повышать капиталоемкость э, экономики, и о том, чтобы переходить к экономике знаний. И э, на сегодняшний день вот, мы оцениваем, что вот эти первые два фактора вот, э, развития человеческого капитала и э, потенциала того, чтобы было ну, большое количество людей вовлечено в менеджмент инноваций и э, развивались успешные проекты, это было, скажем, системным явлением. И э, чтобы технологии были обращены э, на экономику, да, вот эти два, два фактора мы пытаемся выгрешить инструментом, которые мы предлагаем. Пока... И э, если вот взять э, всех как бы разделить на четыре группы ключевых участников новостного процесса, да, с одной стороны это будет бизнес, с другой стороны, это будут носители знаний, но под носителями знаний мы имеем в виду э, Национальную Академию, новые университеты, RD э, организации, которых в Украине помимо э, академической среды там порядка тысяч. И э, с другой стороны, это будут технологические предприниматели и те, кто э, готовы, молодые инноваторы, которые готовы э, запускать новые технологические компании. И э, с третьей стороны будет бизнес-индустриальная компания, которая уже на сегодняшний день имеет успешный опыт, либо готовы э, развивать системные технологические проекты. И, э, Четвертым компонентом этой системы являются государственные институты развития. То есть это, в общем-то, центральные органы исполнительной власти, которые со своей стороны должны гарантировать и обеспечивать да, вот весь этот процесс. По сути, есть э, класс проблематики, э, общий для них всех, как бы, да, то есть это то, что я уже обозначила, и низкие компетенции, недостаточное количество навыков по развитию технологических компаний, и это э, очень такой ключевой кричащий фактор, это отсутствие знаний о новых технологиях и э, не, не системности передачи знаний, как таковых, также это да, недостаточная коммуникация между всеми участниками вот этой системы, что на сегодняшний день уже очень явно как бы, да, вот тоже такая острая проблема. И также таким серьезным является компонентом, то есть это отсутствие среды, отсутствие инфраструктуры для развития инновационного, инновационного предпринимательства. Да, вот мы предлагаем, и уже, в общем-то, этот проект поддержан Министерство экономического развития. И онлайн-платформу открытую, где а, такую онлайн-площадку для развития экосистемы инновационного развития, где все участники инновационной среды смогут получить для себя те выгоды и преимущества от опций этой системы, да, которых им на сегодняшний день не хватает для того, чтобы развивать технологии на практике, развивать новые технологические проекты. И так, следующий, пожалуйста, слайд. Сама эта система предполагается, что у нее будет четыре э, модуля. Мы уже один из них сделали. В, в качестве первого модуля будет банк инноваций, где будут сосредоточены информации о существующих инновационных проектах и разработках на разных стадиях развития, включая обновление информации о стадии научно-исследовательской работы для того, чтобы это был доступ для тех, кто интересуется практическим внедрением новых технологий этой информации. Следующий блок – это банк знаний то есть фактически он будет построен на базе системы дистанционного образования, где будут программы образовательные курсы у бизнеса. У нас уже есть подтверждение того, что бизнес это интересно, они готовы делиться своими знаниями. Будут образовательные открытые программы от научно-исследовательских институтов у тех, кто обладает уникальными знаниями. Также предполагается Каждый, кто владеет инновационным проектом, может подать его э, в систему, э, пройти экспертную оценку. Если это хорошая идея, то он получает полностью поддержку в развитии проекта от идеи до результата. И к э, такому э, технологическому предпринимателю цепляется метод с самого первоначального вхождения в эту систему. И также, э, предполагается будет э, коммуникационная площадка на уровне социальной сети, где все участники инновационного сообщества между собой могут применять. И по сути, вот эта новая коммуникационная площадки мы сделали, это было ну, самое саморасположение в этой системе, да, вот это у нас уже работает, теперь дело, следующий, пожалуйста, слайд, за тем, чтобы доработать эту новую систему. Да? То есть вот фактически на сегодняшний день будет...